мы находимся в здании Дзержинского суда ожидаем заседания по вопросу тарифов на проезд на маршрут начало заседания задерживается и я думаю там спора в котором из ЦАМИ выступает 13 граждан в том числе я и другие члены инициативной группы общественного объединения выступили и сами в судебном споре, в котором мы обжалуем решение горисполкома, принятое в июне этого года на неочередном заседании об утверждении тарифа на проезд общественным транспортом автобусным. Как известно, на большинстве маршрутов был установлен тариф 5 гривен. Очень много граждан города, обращались жалобы к нам, общественным приемным. Поэтому вопрос это практически ну, совпало с нашим началом деятельности. И мы взяли эти решения, руководствуясь законом о доступе к публичной информации. Мы обратились к городской власти, получили эти решения, получили все документы, которые послужили основанием для принятия. Открыли Конституцию местного самоуправления, это закон о местном самоуправлении. И увидели, что такого полномочия в сфере транспорта, как установление тарифов для частных перевозчиков, у исполкома просто нет. И там очень много других моментов. До последнего времени действовало постановление Кабинета министров, которое обязывало именно Криворожский городской совет и Львовский городской совет устанавливать тарифы на проезд решением Горисполкома для автобусов работающих в обычном режиме. Но в марте этого года это постановление было приведено в соответствии с законом о местном самоуправлении и эти пункты были исключены. А это значит, что принимая решение об установлении тарифов, наш горосполком, первое, вышел за пределы собственных полномочий, а второе, был нарушен закон о доступе к публичной информации, потому что решение об установлении тарифов является нормативно-правовым актом. Оно действует на всей территории города, оно касается каждого гражданина, и оно должно было быть за 20 Еще дней до его принятия обнародована на всех информационных ресурсах городской власти. Владите червоный чрезвычайных... на официальном сайте, но этого не произошло. Нарушен закон о доступе к публичной информации. Кроме того, закон о доступе к публичной информации обязывает орган местного самоуправления в плане работы заведомо включать такие вопросы для того, чтобы вся громада города знала, какие ну, а мы вопросы мы делаем, да. городская власть власть намерена решать на своем заседании. Однако же это решение, являющееся нормативно-правовым актом, было принято без предварительного уведомления громады на неочередном заседании исполкома, о котором о самом заседании даже не было известно. И это заседание длилось 30 минут. И если посмотреть грамму этого заседания, то там 20 минут награждают и аплодируют, награждают и аплодируют, и потом э, двумя фразами идет то, что э, мы понимаем, пакетом голосуется 5 решений в отношении 5 перевозчиков. Даже э, исполком не потрудился за каждое решение проголосовать отдельно. Они были проголосованы пакетом, и никакого обсуждения, кроме двух фраз начальника транспортного отдела и связи о том, что вот мы устанавливаем перевозчикам новый тариф, а от них просим соблюдать правила дорожного движения. Но правила дорожного движения у соблюдать не просят. И не взамен на баснословный тариф, а правила дорожного движения обязаны соблюдать все, всегда и при любых обстоятельствах. Ну вот ну. пока. И скажите, чего ждете от сегодняшнего решения, что в принципе сегодня вот ожидать. Значит, э -э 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 по я должна еще сказать, что административный суд, значит, иск рассматривался в административном судопроизводстве. Он предусматривает то, что все граждане, которых касается это решение, могут присоединяться к иску как на стороне истов, то есть на стороне нашей, так и на стороне ответчика, то есть горы с Ответчиком был горы с И на предыдущем заседании более 40 граждан не поленились, потрудились, заполнить соответствующее заявление, подготовить документы и присоединиться к иску на нашей стороне. И количество этих граждан росло, росло. И я думаю, если бы процесс затягивался, то судья уже час зачитывала как минимум фамилии тех людей, которые присоединились к иску на нашей стороне. Но я должна дать должное, что э, судья не вняла просьбам перевозчиков о переносе, отложении заседания, потому что перевозчики – это третьи лица на стороне ответчика, то есть горосполкома, и предъявлять никаких требований в судебном процессе они права не имеют. Поэтому э, после первой неявки горосполкома… Э, на второй раз представители явились. Вчера рассмотрелось, состоялось длительное судебное заседание, состоялось рассмотрение по сути, которое перевозчики, я считаю, что организованные горы с полкомом, пытались превратить в митинг. Пришлось даже судье приглашать судового распорядника, который должен был встать у двери для того, чтобы призвать перевозчика к порядку. Но все, что говорили перевозчики, не имеет отношения к предмету спора, потому что нашим ответчиком является горысполком. И не наша вина, что горысполком, выйдя за пределы полномочий, приняв решение с нарушением процедуры, возможно, подставил тех же перевозчиков. Наше мнение, что перевозчикам следовало бы объединять с общественностью и э, вместе преодолевать ту коррупционную схему, которая действует в нашем городе по распределению маршрутов, mm -hmm. а не конфронтацию с общественностью. И сейчас мы оглашаем решение суда, которое назначено на 1030 mm -hmm. Если оно будет не в пользу нашу, но это не значит, что наши на 13 нас, человек из 100, а и тех, 50, 50, которые присоединились, и всех граждан города, которые ездят в автобусном транспорте и пользуются этим решением, если оно будет не в нашу пользу, естественно, оно будет обжаловано высшей инстанции. И скажите, ожидаете решения изменения тарифов, правильно понимаете? Решение отмена решение суда об отмене. Мы требуем отменить решение в которым установлены тарифы на подавляющем большинстве маршрутов 5 гривен. Ежели кто-то и власть пусть думает, как она должна выполнить это решение. Если она будет плохо или долго думать, ну, мы тоже будем действовать. Ну, хорошо, спасибо. И можете, пожалуйста, представиться. Представляюсь Наталья Шишко. Как еще представиться? Угу. И, И скажите, ваша должность? по делу. А, истец. Я журналист домашней газеты, работающая ну, по да, творческим да. именем Дарья Жукова. Угу. Я член э, общественного нет инициативной группы Общественного объединения Самопомощь. Я не партийный человек, но я работаю в инициативной группе. Общественное видение самопомощи. Все мы 13 часов без самопомощи. Uh -huh. Ну и вот, а на предыдущем заседании, вы говорите, было вот, ну, уже шло к решению, так понимаю? То есть... Подождите, но есть процедура рассмотрения. Конечно. Стороны выступили, задали друг другу вопросы. Выступили, задали вопросы третьи лица. На стороне ИСО, на стороне ответчиков. Судья исследовала материалы дела. Состоялись дебаты, процедура. Все, после дебатов судья идет в совещательную комнату писать решение. И она там сейчас находится и пишет, Решение по нашему делу. Говорят были громкие дебаты, что вот. Что значит говорят громкие были дебаты? Я же вам сказала, что дебаты это когда выступает истец говорит свое резюме, и ответчик. Угу. Эти дебаты Вы не были громкие. Ответчиком. Это были нормальные дебаты. А поведение третьих лиц на стороне ответчика, перевозчика физичных, физических лиц, были громкими. Они рассказывали о том, что они возят льготчиков, рвали на себя рубаху. А у двери зала судебных заседаний в это время стоял Чернобыль Евгений Добрянский, который был выброшен из маршрутки просто-напросто. Вот, потому что вы, наверное, знаете эту да, историю. Вот. Так что, ну, но это все, что рассказывали перевозчики третьи лица, это не имеет отношения к предмету спора. Рассказывает может каждый кто что угодно, что у нас пассажиры неправильные, а перевозчики у нас ну, идеальные, что у них новые абсолютно машины, что они гарантируют безопасность, и что у нас на информационных ресурсах нет каждый день сообщений о том, что тот травмировался, тот еще что-то. Они могут разные рассказывать, что они, собственно, и делали, но это не предмет спора. Предмет спора это вы э, полком вышел за пределы полномочий раз, и второе, он нарушил установленную законом процедуру принятия нормативных актов. И такие акты подлежат отмене, потому что органы и должностные лица местного самоуправления обязаны действовать в соответствии с Конституцией и законами, и только в том порядке, которым предписано. Хорошо, спасибо большое. У меня полностью. Пожалуйста, представьте себе началось. Да, Романский Индиевич, надо представлять физические управления, с Хорошо, и скажите, пожалуйста, какого, какого решения ожидаете сегодня? Ну, мы были против удостоверения удовлетворения вот и в полном объеме. Считаем, что наше решение принято полномочным органом, которым предоставлено в соответствии компетенциям законом считаем, что иске от требования нужно отказать. А почему конкретно? То есть вот, ну, когда было утверждено, вы говорите, в соответствии с законом? В соответствии с какой статьей там, как это было утверждено? Закон о местном самоуправлении позволяет регулировать исполнительные э, комитеты местных советов, э, в том числе цены на транспортные и перевозки. И в данном случае мы считаем, что, что? исковое требование не э, Невозможно это в связи с тем, что э, исполком имел полную компетенцию э, на принятие данного решения, и мы считаем, что оно законно. Есть соответствующие выводы регуляторной службы, есть выводы энтонопольного комитета по этому вопросу. Вот, мы считаем, что э, оно законно. Mm -hmm. То есть э, ожидаете решения все-таки в вашей стороны? Да. Да, до свидания.

Представник відподача Рогоморський 3 посідав самостійних пункт на Хмельницького кривда, відділу транспорту зв'язку КМРК Речев, попробуючим Бристичпанченко, фізичних осіб, підприємства Москали, Піктора Володимир Субровський, пригорови вже самко Володимирович Швесницький, Сергій Миколаївич, Фоло, Анатолій Павлович, Грасименко, Юрій Валерійович, Слівський, Ірина Ростиславна, Шенков, Сергій. Григорович, Бабич, Олександр Григорович Січкар, Олег Михайлович, Сіза, Людмила, Леонід Дрига Олег, Жошова, Дзеркевич, Сергій Миколайович, Опря, Сергій Васильович, Ніязбридів, Аман Гурди, Реджинович, Фішич, Микола Григорович, Рябінін, Олександр Олександрович, Заголовний Віктор Володимирович Шулянов, що Віктому Стовому засіданні залі суду, адміністративних возоблабов, Юрія Валерійовича, Курман, Людмила Володимировна, Герасимчук, Олексій Олеговича, Гатенко, Лілій Сергієв, Поплюшко, Олександра Олексійовича. Комарова, Ірині Олександрівни Петрухіна, Антона, Селоли, Чепунці є Михайловича Курдова, Микола Івановича Рашевської Гавна Віталії, Шишка Наталія Васильівна, Кузьмина Сергія Олександровича, Рябінкова, Сергія Олексійовича, Олег, представника адвоката Сергіонова Галини. Гвані до комітету Кремлійської міської ради треті на підставі виконана керуюча статтею 19 Конституції України статті 2, 3, 8, 9, 11, 71, 159, 160, 162, 163, 167, 171 каз України постановила адміністративний позов молодох Юрія Валерійовича Бурна, Людмила Володимир Герасимчук, Олексія Олеговича, Гнатенко, Полівій Сергій Коблюшка, Олександра. Олексійовича Комарова, Ірина Олександровна Петрухіна, Антона Всеволодовича, Чеприн, Сергія Михайловича, Послова, Микола Івановича, Рашевської, Гани Віталійна, Шишка, Наталія Васильівна, Кузьміна, Сергія Олександровича Рябінкова, Сергія Олексійовича, особи представника адвоката Стригунової Галини Іванівни, до виконавчого комітету Української міської ради, третя особа без цього наприклад Вікторія Володимира, також фізичних осіб-підприємців Урбан, Гриценко, Пранцан, Харченко, Ярмоленко, Гайдолоцюковиця, Жига, Вратушна. Луш, Лушняк, Бабади, Тітько, Казимирчук, Святоку, Мамаров, Крижимицька, Хавритонович, Максимова, Шевченко, Коломієць, Курси, Степанюк, Шумила, Мільченко, Назарчук, Дорохіна, Кучеренко, Рудий, Бічков, Топовий, Петрушевський, Моїсенько, Куриженко, Кваша, Васов, Євтошенко, Поріщук Котович, Петрушівський, Гончаренко, Фусенко, Янчук, Харченко, Чернявський, Шевченко, Чугук, Розмовиця, Цьок, Максименко, Пташніко, Гармаш, Кухарів, Загородні Савченко. Про знання протиплану та скасування рішення виконавчого комітету задовольнити, визнати протиправним та нечинним рішенням рішення виконавчого комітету Української міської ради 18 червня. Можете 9... ласка, представити? Моло Бог Юрій, Грамадське, громадське об'єднання самокович. Тому що міський прийняв це незаконне рішення. Ви знаєте, да, Збиралися дуже багато мітингів на 95-му. Люди приходили під різними прапорами політичної символіки, громадської символіки. Всі там переймалися, так, кричали, але конкретного ж нічого ще не діяло. Ми діємо іншими лозунгами у нас, знаєте, як у самому самобільни, об'єднанні самобічні написано піднезон. Візьми і зроби. Тому я на це все подивився. Ми своїми, своєю командою вирішили не просто кричати, а піти в суд і скасувати це незаконне рішення. Сьогодні ви чули да, результативну частину. Я знаю, що їм, мабуть, і скоріше за все, що його будуть оскаржувати, але ми підемо до кінця, це однозначно. І ми скасуємо це рішення, щоб більше у них не було повадок таке приймати. Тому у нас повинен проїзд бути такий, який він був, і щоб більше вони своїми постановами не приймали такі незаконні рішення. Більш того, я вам хочу сказати і можу зараз анонсувати. Що ми будемо аналізувати всі незаконні постанови нашого виконавчого комітету по землі інші рішення. Тому я запрошую, щоб до нас зараз вже, у нас вже практично готовий позов про оцінку землі, щоб підприємці, які Хочуть до нас доєднатися, приходили, долучалися, ми будемо це все, все оскаржувати. У нас дуже фахові юристи, дуже фахові. І тому для того, щоб вони не йшли, кожен сам по собі, програвав ці спори, а потім наш міський виконком на ці рішення посилався, тому я дуже всіх закликаю. Не йдіть всі по одному, разом ми сила. Єдності сила, приходьте, долучайтесь, ми разом зберемо весь матеріал. Наші юристи повністю там великий колектив, проаналізує всі документи, складемо, складемо фаховий позовну заяву і виграємо. Більше щоб цього не повторялось. І все-таки щодо вартості приїзду на вашу думку, як вона має враховуватися, хто має цим займатися, і кілька треба зібрати експертну групу. Треба Тут немає значення, яка повинна бути вартість проїзду. Вартість проїзду повинна диктувати ринок. Тобто перевізники повинні між собою конкурувати і визначати, один може їздити по три, інший по 2,50, а може хтось по 4. Немає значення, немає такої догми. Це мають визначати порезення. Це повинен ринок повинен визначати. І я знаю, що якщо буде конкурентне відкрите середовище у нас на вид трактора, тому я думаю, що проїзд може бути і 2,50, а може і 3, може 3,50, а може і 5. Немає значення. Але не, не треба... Я думаю, що це вирішувати суб'єктом господарювання. Повинен вирішувати. Треба просто їм створити рівні умови, щоб вони оця гривна не йшла комусь в карман. Тому що це піднялися не то, що вони стали більше отримувати, вони більше не стали отримувати. Вся ця надбавка, яка в її забрали із кишень громади і передали в конкретні приватні структури, а далі воно все вийшло з нашого міста. Ці всі налоги і всі, всі ці гроші вони виходять. У нас всі перевізники практично не криворізькі. Відкритий конкурс, хай буде відкритий конкурс на перевезення, щоб кожен суб'єкт господарювання, який має хоча б одну маршрутку, мав право стати на цей маршрут, а не під, під чиєюсь парасолькою їздить, а ця парасолька йому буде встановлювати, який йому робить приїзд, і причому прикриваючись отакими от незаконними рішеннями міськвиконкому.